We start our stream about butterflies, about moths today, but initially I show you my culture of wasps. We're sitting in a cage, we're closed with lid, but we're just alive, we're happy, can touch them, can initiate the activity a little bit, but because it's night time, they're nearly sleeping. So if open the lid, we're becoming more active. When you see here one specimen without wings. We're not very active because of night time. But today we'll be talking about butterflies and moths. And we will be talking about breeding butterflies and moths in captivity at home. Just join us, join our stream, and we will be talking about butterflies and moths. Just waiting for people who is coming, who is searching for some funny streams. And we will be talking in English and in Russian, in Ukrainian. What do you want? Talk about it. Join our stream. We start now. Wait a little bit. People are coming. Join our stream. We will be talking about moths, butterflies, about the parasitoids. So far, so good. People are coming. Okay, very nice. So we can start from the beginning talking about butterflies and moths. So this stream devoted to butterflies and moths in captivity, breeding, and I will show you some insects on a close distance, close up. Because today we'll be talking about, not about wasps, but about butterflies. Butterflies. And from the beginning, butterflies are coming from eggs. Eggs. Eggs, this is important part of life cycle of butterflies. If you want to receive butterflies, moths in captivity,
You can order them from another lepidopterist who is breeding butterflies and moths. Especially people like to breed hawk moths and different Saturnidae family moths, different silk moths. So they may mating in captivity, and after mating, females lay eggs. So you can receive eggs and you can breed your butterflies and moths from these eggs. What should you do? You can give them what food you need to give food. You need to know precisely host plant. Host plant, this is the most important part you need to know. Host plant, because butterflies usually feeding precisely on special host plants. If you are eating potato, like dead moth, so we will not eat leaves of pears and vice versa. You need to give host plant. Hello to Fair, to England. Hello to Lucky Jackie, to Japan. So today we have already visitors from the different part of worlds, from the west and from the east. That's a great pleasure, indeed. Once I wanted to visit east, but I came to the west, to England. And then later, when I visited England, later one day, several times, I visited Japan as well. And I'm really appreciated about it. These are eggs on a paper. These eggs of silk moths. You know who are silk moths? Silk moths, these are insects which are given silk, especially in Japan, and also where in China. And silk moths are making cocoons like that. So I have this cocoon with me. I can show you. What's coming out? These are cocoons of silk moths. So today we'll be talking about moths, about their cocoons, about their pupa. Different cocoons, white cocoons. And these are cocoons of the silk moths, which I got from my friend. So silk moths belonging to family Saturnidae. They can be different color. They can be, you see, yellow. They can be white. Sometimes they have an exit hole, because butterfly, just actually silk moth, emerge from this hole. I have adult in collection, but I can show it later. Don't worry. And who did this? Who did this cocoon? Caterpillar did this cocoon. So, but this one is not empty. So inside sitting pupa. Pupa died, so cocoon is used, can be used to receive silk, like for tissue. So the Chinese culture of silk industry, so is they're doing this silk with this moth, silk moth, very carefully making like this. And receiving line with silk. Because everything is done from one tiny silky web. So all caterpillars usually are killed by hot water. And then all this silk is open
gradually receiving this silky tissue later. So, but today we'll be talking not about silk industry, sericulture. It's named sericulture is a very important industry in China, in Japan, in Thailand, in Vietnam, in some Southeast Asian countries. Because in Japan it's a great tradition to have different kimono from the silk, from the natural silk, by the way, not from artificial, not from oil. And even in Japan there are different coloration cocoons, yellow, white, pink, even greenish. And genetics is very important to receive many different cocoons of bigger size. Big size is more important to increase productivity. So what's going on? What was inside this silk cocoon? Inside this silk cocoons, sitting caterpillars. Initially, in caterpillars created pupa. These are pupa of different butterflies. To be precise, night moths, not butterflies. Night moths. So we can watch them on a close distance and I can explain the difference. Even you can watch here the nose on this caterpillar, very nice. On this, no, caterpillar, pupa. You can see here how big is this. Unfortunately, these pupa are not alive because they dried radially and didn't survive winter time. These are different hawk moths. To say this one, this pupa, the biggest pupa, that head moth, and smallest pupa of lilac hawk moth. They belong to family Sphingidae. As evidence of this Sphingidae family, this is a skin. When caterpillar becoming pupa, just she's making a pupa and skin is going out. So you can recognize the skin of the shell of skin. Caterpillar with small horn. So this is a caterpillar Sphingidae family. Even I have one pupa with dead moth inside. Didn't emerge. Died because of moisture, because of very dry hot temperature, cold temperature, difficult to understand the conditions. Sometimes conditions are hard for survival of pupa. Sometimes even some pupa are really disabled. Caterpillar cannot become the pupa. Some cases becoming like disabled individual and dying for sure. But sometimes pupa is okay, but butterfly moth and dying inside.
And again, this is a shell with horn, which is just, this is a sphingid, the hawk moth. Shell with head, visible head, and here complete shell of caterpillar is visible. Head, body, legs, and horn. Everything together is visible. So I put them back one minute and I show you more. This is the biggest. Coming back. But these are caterpillars. They're pretty big. So they created so big pupa. She was very heavy, I guess, so very nice. But what about real pupa? This pupa is dead, but I have a pupa which is alive. I got it yesterday from my friend from Chernigov. And you see, real pupa is moving. Oh, very nice. This is a pupa of dead head moth. This is a pupa of dead head moth too. You can recognize here eyes, proboscis for licking honey and nectar. This is abdomen, visible also some opening for trachea. These parts will be wings. This just some parts will be legs. And especially this is a head part with visible future eyes. So after several months from this nice pupa should be coming nice moth, dead head moth, Acheronte atropos. So sorry, this one is dead and dry, but this one is alive. I'm very happy. More than with tail. This is pupa of female. Here the head with eyes. And body is moving. This is future abdomen of adult, future abdomen of moth. Dead head moth, Acheronte atropos. Мы наблюдаем сегодня куколок, лялечек. Цикавы лялечки. Metallica. Мертвая голова. Ну, я маю ще інших метеликів, інших лялечек. Ми зараз будемо їх дивитися. У нас сьогодні куколки на показі. Куколки-кокони. Яйця Сатурніїд я вже показав. А зараз показую живую куколку ночного бражника. Семейство сфингиды, бражники. Мертвая голова, живая, вот тяжеленькая, двигает хвостиком. А две куколки другие.
про еще большего размера, однако не выжили. Высохли почему-то в культуре, погибли. Вот такой подарок этих двух погибших куколок я получил от коллеги из Чернигова. А вот это совсем недавно приехал от него. Такой веселый подарунок, тяжеленькая такая гусеница. Lucky Jackie wrote me, just come to Japan, I will meet you. Great idea, I'm thinking about it, definitely. That will be a really great idea. We can come to the forest, to the park with lotuses. We can enjoy nature, we can enjoy fresh air of Japanese natural parks and orchards. And enjoy the smell of beautiful lotuses in summertime. Because lotus smells like red roses. If you have seen, if you touched lotus, maybe, if you are still with us. Lotus is a really big plant with big leaves, which is growing in a pond and in lakes. Japanese lotus is growing also in China for sure. But in size, it's like two palms of human being. Very big flower with extremely nice smell. Smell of roses. Smell of lotus for sure. But it smells like rosa. We have pupa. So I'm pleased to show you. Приятно показать живую куколку. Бабочки мертвая голова, которая двигает хвостиком. У нее видны зачатки крыльев, видны зачатки хоботка, зачатки ножек, зачатки головы. Капсула. Куколка – это капсула, получившаяся в результате метаморфоза, превращения из гусеницы в куколку. Вот такая интересная куколка или метелок. Рожка, которая у всех бражников остается, небольшой хвостик. Куколка самки. Она довольно-таки тяжеленькая. Думаю, что грамм 10 весит. Самые крупные до 14 грамм, по-моему, достигают. Вот здесь вот это зачатки крыльев. Зачатки крыльев. А вот здесь вот два больших сложных фасеточных глаза. А по центру идет хоботок, крылышки с боков и сложены три пары ножек. Great metamorphosis. Great metamorphosis of caterpillar. Caterpillar becoming pupa. This is holometabolous insects with full cycle of metamorphosis. С полным превращением. Насекомое с полным превращением. Яйцо, личинка, гусеница, куколка превращается потом, куколка, во взрослое насекомое, бабочку. Мы ее еще покажем отдельно в перерыве. А сейчас перейдем к нашим. Так, следующим этапу, следующий этап это только куколки. Вот здесь наши сушеные куколки. Потому что я осторожненько переношу живую от погибших в отдельный контейнер, чтобы она аккуратно себя вела, нежненько с ней, живой куколкой. Да-да-да, я же забыл показать самое интересное. Кто же превращается в куколку? Куколку превращается гусеница. И вот эта гусеница, которая превратилась в куколку. Вот эта гусеница. Гусеница бабочки мертвая голова. Другие куколки – это куколки сиреневого бражника. А самые большие куколки – куколки бабочки мертвая голова. Она постепенно уменьшается в размере. Она была еще более крупная. Потому что она должна из себя немножко выдать водички.
лишней перед окукливанием. Она забирается в почву. В почве делает камеру. Сейчас делает она камеру вот в таком контейнере, в котором сидят несколько гусениц. Делает полость. Вот там сидят гусеницы, которые уже тоже выделили воду. И сейчас мы ее тоже достанем, чтобы поближе посмотреть. Потому что у нас их несколько экземпляров. We are watching caterpillars of deadhead moth, Acherontiotropus and caterpillars. Гусеницы имеют красивую окраску, нежную. И уходят на окукливание в почву. Но в домашних условиях можно им дать торф, грунт, в который они преспокойно уйдут, и выделят из себя воду лишнюю и окуклятся. Сейчас они так не очень активны, потому что уже приготовились к окукливанию. Становятся меньше размером. Имеют прекрасные полосочки. И они немножко даже уже сжались. Потому что сократились в размере. Гусеница имеет маленький рожек. Вот здесь вот на заднем конце тела рожек. Красивые зелено-желтые полосы. Вот эта голова у нее, которая с тремя парами ножек грудных. И пять пар псевдоножек. Она перевертается все время. Не нравится, что я ее беспокою. Она же уже собралась окукливаться. А я ее достал из камеры. Пока еще не окуклилась. Но ничего, она... У нее должен пройти процесс приготовления к окукливанию. Ее не сильно потревожило. Зато видим, какая она красивая, пятнистая, выращивается на сирене в домашних условиях. Вот у нее здесь желтенький рог, три пары грудных ножек, красивая голова. Видны отверстия дыхалец, с которыми дышит гусеница. Покажи свои ножки. Ножки. Она уже не хочет ползать, потому что она уже уставшая, приготовившаяся к окукливанию. Она успокаивается. Успокаивается. Мы ее немножко побеспокоили, как медведя, ото сна. Поэтому она в виде колбаски не убегает никуда. Caterpillar just preparing for pupation, so she's not so active. I just took her from cavity between papers. You can give her just soil or just small pieces of filter paper. But better to separate them one by one in different plastic cages, because sometimes we can damage each other by mandibles and it can be crucial, we can die. Caterpillar can die after such a damage. Or will not pupate well, because body can be damaged. So that's why I put them in different cages. This is very, very important. Pupae here are dead, so it's no problem. But caterpillars stay alive. Crawling, this one is more active. Yesterday when I kept her in fingers, she made a poop and pee on me because she extracted some water. She's nervous. She's nervous for sure because too much light. So beautiful caterpillar.
with size about 8 centimeters, 8 centimeter size, but pupil will be smaller. But this pupil is even bigger. So caterpillar will be even bigger. So this pupil is a really big one. Yeah, you see. This is a pupa and caterpillar. Тут у нас как раз куколка, которая даже крупнее гусеницы этой, потому что гусеница была более крупная, явно самочка. Гусеницы самцов поменьше, самочек побольше. Возможно, это даже самцы. А вот это вот такая куколка, которая здесь не помещается почти на экране. Тоже сантиметров 7. А куколка сантиметров 8. Такая вот замечательная, красивая гусеница. Бабочки мертвая голова. Которая может есть даже картошку. Но в домашних условиях, в лаборатории, картошку сложнее собрать, нежели чем сирень. Сиренью будет прекрасно питаться и развиваться. Если вы такое содержали или воспитываете, можете написать в комментарии. Ее интересно можно также воспитывать на искусственной питательной среде, которую варить в виде кашки, которая включает ферменты, протеины, витамины, секретные составляющие. Ее можно, эту среду купить даже по интернету в Китае, в Японии, а можно самим приготовить. Однако в наших условиях в Украине мы выкармливали энтомологи и любители. Чисто на искусственной питательной среде становятся гусеницы белыми. Поэтому нужно добавлять также растения. Например, перемолотые растения, сухие или влажные, перемолотые в искусственную питательную среду, которая получается в виде кашки или в виде таких кубиков, которые гусеницы спокойно поедают, далеко не расползаются, и, конечно, им можно дать гораздо меньше объем контейнера. И зимой воспитывать их на искусственной питательной среде, на ИПС. После чего получить вот таких замечательных куколок, без кокона, а потом и бабочек. Зимой их можно выкармливать на специальной искусственной питательной среде, я только что сказал, для вновь прибывших. Называется ИПС. С добавлением, например, растения. Растение это бирючина или сирень, которая размалывается на миксере, добавляется к искусственной питательной среде в виде кубиков, скармливается гусеницам даже зимой. Их можно вырастить даже в зимних условиях, после чего они захотят уйти в грунт. Можно им предоставить грунт в виде, например, торфа, а можно предоставить грунт или просто бумажки такой фильтровальной. Раз, бросаем ее в фильтровальную бумагу, гусеница зарывается через некоторое время на дно и окукливается. Потом самцы и самочки рассаживаются по большим вольерам. Самцы и самочки спариваются. И самки откладывают яйца. Это бабочка мертвая голова. Красивейшая бабочка, раньше находившаяся в Красной книге, которая не живет в условиях Украины круглогодично, потому что ей холодновато, а прилетает как мигрирующая бабочка из стран Северной Африки. Например, из Турции, в том числе, которая еще не в Африке.
А бабочек можно кормить сладким сиропом. Или можно кормить их нектаром. То есть нектаром меда, сладким медом. Но для этого нужно расправить им хоботок, потому что бабочки очень привередливые у бражников. Они не сразу хотят кушать. Их нужно расправить хоботок зубочисткой специально и поставить хоботок в маленькую тарелочку с медом или с сладкой водичкой. Но зато бабочки покажут свое замечательное поведение. Они хитро так шелестят и пищат. Действительно, как говорили пчеловоды раньше, бабочка, мертвая голова, пищит. Действительно, у меня выводились несколько экземпляров бабочки «Мертвая голова». Из куколок вылупились. И пока я их фотографировал, что несколько секунд, буквально несколько минут, бабочки пищат очень приятно и очень интересно. Считается, что таким писком они имитируют писк матки, королевы в улей, поэтому пробираются в улей, чтобы напиться меда. Поэтому пчеловоды не любят бабочку «Мертвая голова». Говорят, она ворует мед. Но на самом деле бабочка «Мертвая голова» настолько редкая, что в Украине имеется якобы 400 тысяч пчеловодов. Думаю, что и 10 пчеловодов не находили бабочку «Мертвая голова» в своих ульях. Считается, что в Украине собирается 75-60 тысяч тонн меда ежегодно. Количество пчеловодов, ну, можно сказать, официальных, насчитывается от 100 тысяч до 400 тысяч. Ну вот где-то 10 пчеловодов, может быть, находили бабочку «Мертвая голова» в ульях, где она могла выпить ажник, чайную ложку меда. Она настолько редкая, что не стоит ее убивать, даже если она прилетела на пасеку. Пчелы с ней сами справятся, потому что пчелы тоже умеют определять тех, кто залез к ним в улей. Разные мышку, осу, они прекрасным образом с ней справляются, а потом запечатывают в прополис. Гусеница действительно около 8-9 сантиметров, и куколка немножко меньше, 8 сантиметров. Еще у меня жили гусеницы большого павлиньего глаза, Сатурния пири. И еще другой Сатурнии, вот, которая с белыми крылышками. Американской павлиноглазки. Американской павлиноглазки делала вот такие коконы. Вот такие коконы. Очень мягкие, тонкие. Но они относятся к семейству Сатурнеиды. Бражники чаще всего встречаются. Можно встретить юнкового бражника. Можно встретить липового бражника. Можно встретить молочайного бражника на молочае летом. Сейчас уже осенью, в октябре, ни к чему не встретишь, потому что все гусеницы уходят в грунт. Прячутся в грунт бражники. Мы видим здесь хвостик на конце брюшка. Показатель, характеристика бражников. Голову, 3 пары грудных ножек и 5 пар брюшных псевдоножек. А сейчас переходим к следующей. Так, чтобы она успокоилась и начала готовиться к окукливанию, потому что мы ее побеспокоили, я ей добавляю сюда фильтровалочки, чтобы она уже успокоилась, знала, что она попала в грунт. Добавляем фильтровальные бумажки, чуть-чуть прижимаем, чтобы она почувствовала, что она в грунте. Она уже не будет тогда вылезать. И у нее отрицательный таксис. Она будет ползти вниз. И закрываем ее
временно крышечкой, чтобы она не удрала случайно в поиске другой квартиры из этой баночки. Пускай сидит здесь. Так. И другую нашу куколку мы тоже ее переселяем в отдельный контейнер. Есть еще у меня и третья куколка. Но третью куколку уже не буду показывать, не стоит ее беспокоить. Сегодня мы показываем двух куколок. Двух гусениц, точнее говоря. Так, достаем вот это куколки. Достаем нашу замечательную. I'm taking caterpillar of deadhead moth, Acherontia tropus. This one is not so active because she's preparing for pupation, so she needs time to sleep. And I put her back to the cage where she made cavity. Помещаем ее снова в контейнер. Вот так. Если вы нашли гусеницу на дороге, которая далеко от растения, это означает, что гусеница шла от своего места обитания окукливаться. Обычно гусеницы сползают с растения, на котором питались, и ползут некоторое время, чтобы найти удобненькое место в почве, где можно закопаться в землю, потому что часто там, где она живет, может быть, там почва твердая, здесь сложно закопаться. Поэтому они слезают с растения или падают и ползут в другое место обитания, где начинают, где будут зарываться в землю на 15-20 сантиметров, сделают камеру такую, уплотнят почву вокруг и там окуклятся. А теперь будем показывать вам куколок, которые находятся в коконах. Так, так, так. Потому что бабочка выходит из кокона или из куколки без кокона. Ночной павлиний глаз сейчас идет к нам в гости, как раз ночной павлиний глаз. Здесь вот кладка яиц, сатурнит. А вот идет в гости ночной павлиний глаз, который наплел много коконов. Множество коконов. Остальных мы закрываем, чтобы их не съели никакие жуки, которые любят есть насекомых. Куколок мы тоже закрываем. Потому что это очень важно, надо закрыть. Еще замотать в пакет пластиковый, иначе ваших насекомых съедят жуки, дармистиды, кожееды, разные антренусы. А вот тут у нас чашечки, тарелочки, целая команда коконов большого павлиньего глаза Сатурния пирии, который живет в Украине и в близлежащих странах. Но является редким, не так-то уж часто его можно найти. С черными полосками гусеницы, трудно сказать, это надо смотреть картиночку в интернете, сравнивать. Можно кормить раствором меда вполне, или сладкой водичкой. Вот такие твердые коконы. Это коконы большого павлиньего глаза. Вот такие коконы. А здесь еще у меня здесь лежит рядышком крохотная куколка, которая была живая, не знаю, сейчас живая или нет. Прошло пару месяцев. Может быть, ей не понравилось. Так, тяжеленькая, значит, живая. Липового бражника. Нашел в городе под липой упавшая. Зеленая гусеница была от жары, упала в июле месяце
в Липне с липы. Я ее подобрал, покормил липой. И сразу в контейнере появилась вот такая крохотная куколка, которая, видите, в два раза меньше кокона большого павлиньего глаза. Даже меньше самого маленького кокона мертвой головы. В четыре раза меньше. Это куколка сиреневого бражника, то есть сиреневого, липового бражника. А тут мы вам показываем заплетшиеся коконы в бумаге из твердой паутины, такой твердого шелка, затвердевшие коконы коричневого цвета большого павлиньего глаза Сатурния Пири. Целая, вот видите, целая тарелочка. Их надо уже сейчас убирать спать в холодильник при температуре плюс 10, потому что они должны впасть в диапаузу, поспать некоторое время зимой. Потому что раньше времени, чтобы они не вылупились, не разогрелись, чтобы не вылупились где-то в декабре, когда растений нет и кушать нечего. И вы их уже не разведете. В контейнере некоторые прикреплялись к стенкам. Вот прикрепившийся к стенкам кокон образовал такой плотный. Получился даже плоский кокон. Так он приклеился к аквариуму, в котором он был, находился. С очень плотной секрета и паутины. И сам он тверденький, защищающий куколку. А, сиреневый бражник тут еще тоже есть. Но кажется, на него кто-то напал. На него мог напасть как раз кожиед. Да-да-да. Печальное известие. Вот куколка, лежавшая сиреневого бражника, подверглась нападению кожиеда. Печальное известие, поэтому ее надо срочно изолировать в пробирочку. Видите, образовалась на куколке дырка. Бабочка погибла, внутренне вылупилась. А вот тут видно маленькая личиночка сидит. Это личинка кожиеда. Кожиеда, который ест содержимое куколки. Вот-вот, светленькая по центру. И дырка. Это не наездник, это выгрызла личинка кожиеда семейства Дерместиды. Печальное известие. Вовремя хорошо проверить. Поэтому нужно ее. Она отправляется в контейнер для наблюдения. Кто же это там ее съел? Вовремя проверили наши куколки. Сейчас вот мы их еще выставим. Они тут в бумаге, какие были в контейнере. В листьях. Большой павлиний глаз плетет коконы на веточках растения кормового, поэтому прикрепляет свои коконы к веточкам. Сейчас мы уменьшим размером. Вот сколько их тут. Все это коконы большого павлиньего глаза. Такие вот вытянутые, пушистые, достаточно твердые. Кожиеды тут наши. Разбежались по тарелке. Срочно мы их ликвидируем. Как мы вовремя
решили показать вам коконы. Иначе бы эти кожееды еще бы залезли и в коконы. Чего бы не хватало. Может быть, они тут еще и шелк начали бы есть. Как моли. Или разные шкурки насекомых. Ничего, скоро мы их положим при плюс 5, при плюс 5 градусах они уже не будут никого есть. Но насекомые, если лежат просто так, они, конечно, издают прекрасный запашок, привлекающий. Вот, пожалуйста, вам опять личинка кожееда. Срочно-срочно ее её избавляемся. Придется пересмотреть коконы, потому что расползлись личинки кожеедов из куколки, решились тут попрятаться на коконах. Может быть, даже некоторые могут залезть еще и в кокон через отверстие. На некоторых тут есть неплотные коконы. Вот такие вот коконы большого павлиньего глаза Сатурния пири. Для того, чтобы определить гусеницу, например, или бабочку, очень просто сделать. Нужно зайти на сайт iNaturalist.com и выложить свою картинку, свою фотографию в iNaturalist.com с указанием места сбора, даты сбора и сборщика. И сообщество любителей и энтомологов профессиональных проверяет фотографии, которые выставляются в iNaturalist. И помогает с определением различных насекомых, и бабочек, и жуков, и двукрылых, перепончатокрылых. Каких бы насекомых вы ни нашли, если вам любопытно их точное определение, взрослых или даже личинок, таких как гусениц, бабочек, iNaturalist.com. На этом сайте выставляются фотографии Citizen Science, обычных людей, которым интересна природа, а специалистам интересно распространение видов. Поэтому специалисты определяют насекомых и отмечают места распространения тех или иных насекомых в тех или иных регионах. Вот такие вот коконы большого павлиньего глаза. Сейчас еще увеличу. Вот такой плотный кокон, темно-коричневого, почти черного цвета, блестящий, достаточно твердый так. При нажатии он даже почти не прогинается. Прикрепляется к веточкам, к листьям, к бумаге в контейнере. Вот на пальце личинка кожееда, шкурка, который пробрался. И съел одну куколку. Безобразник. Вот такая большая. Там внутри будет куколка. Тут вот есть выходное отверстие, которое не очень плотно заделано. Если в него проберется кожеед, то он может сожрать. Даже куколку, если она еще там живая или погибшая. Поэтому срочно коконы надо отправить в холодильник при плюс 5 градусах. Его активность сильно уменьшится, а коконы будут в диапаузе перезимовывать. Но не думайте, что у нас только коконы большого павлиньего глаза, у нас есть еще продолжение. Так, а вот какой получился чудернацкий
горбатенький кокон. Не такой ровненький. Коконы бабочки делают в укромных местах. Поэтому для примера у нас есть еще кокон, который сделан на коре. Самый уникальный тоже мне прислал Олег из Чернигова для показа, для эксперимента. Его сделала бабочка семейства хохлатки. Сделала она его под корой. Вот кора. Наружная была кора. Раз, приоткрываем кору, а там какой-то вроде какая-то полость. Вот тут была одна полость, вот здесь вторая полость, из нее уже вышла из отверстия бабочка, потому что это полость. Образованная гусеницей. Гусеница нашкребает древесину, вот здесь вот тоже древесина, как кусок коры. Настолько плотная, это хохлатка. Сплела кокон, в который в кокон вплела кусочки древесины. Получилось, как будто бы это шкурка. Вот отодранный кусочек просто коры. И под корой еще вроде бы как кора. Но круглая. Что означает, что это кокон. Очень твердый кокон. Не продавливается пальцем. Защищенный от хищников. Тобто от различных птиц, от насекомых. А вот из этого кокона, здесь вот круглое отверстие, уже вывелась бабочка. А эта вот свеженькая сидит внутри, белого цвета с черненькими пятнышками. Гарпия большая, семейство ноктоиды, нотодонтиды. Нотодонтиды, ноктоиды это совки, а это хохлатки, нотодонтиды. Вот такая, вот даже ее так видно. Если потрогать, она очень твердая. Просто как кора. Даже не, абсолютно незаметная. Если не энтомолог, то никто и не заметит. Что это за пятнышко? Скажут, что это погрыз. Кто-то погрыз дерево. Вот это тот кто-то погрыз. Другая гусеница погрызла. Сделала кокон вот здесь. А это номер три. Кокон номер три. Белохвоста гарпия. Гарпия большой. С другой стороны кокон был. Вот он отдельный кокон. Вот их вроде как бы два. Может быть, тут еще и третий есть? Я не... Есть, правда. Вот хозяин говорит. Вот хозяин. Приславший нам, оказывается, тут есть и третий кокон. Он пустой. Он между корой затесался, что его даже не видно. Вот он кокон. Вот он серия. Вот кора натуральная. А вот перегрызенная кора, вылетное отверстие. Это старая кора с двумя вылетными отверстиями велохвоста гарпии. А вот этот третий кокон, который не вылупился, бабочка, тоже незаметная, абсолютно такая же, как кора. Вот это немножко отличается, но поскольку гусеница примешивает к своей паутинке кусочки коры, становится абсолютно незаметной и также твердой, не продавливается пальцем. Я не продавливаю, но тем более, что гусеница уже сплела кокон и вывелась бабочка. Белого цвета, красивая, пушистая. Недаром называется хохлатки. Хохлатка семейства Нотодонтида. Спасибо, Олег, за посылку и за напоминание, что кокон тут тоже есть спрятавшийся, оказывается. Вот кокон номер один спрятался на коре. А вот здесь кокон номер два, но его тут еще паутинкой покрыл паучок, наверное, поэтому он стал белым. Или это кусочек от бумаги, скорее всего, или паутинка, кусочек бумаги приклеился.
тоже вылетное отверстие. Вот такие интересные коконы делают велохвост гарпии, которые небольшого размера по сравнению с павлиноглазкой. Конечно, это в 4 раза меньше куколка, но прекрасная белая с черными пятнышками бабочка. Вот такие у нас сегодня посетители лаборатории. Напоследок могу показать вам кусочек. Кроме кусочка надо показать наездников. Надо показать наездников, которые я вчера не успел показать, потому что в связи с воздушной тревогой вырубили интернет, вырубился стрим, и я не успел показать всех подряд наездников. Потому что у бабочек, которые плетут такие замечательные коконы, у них есть наездники. Это паразитические насекомые, которые заражают их яйца, личинки и куколки. Вот здесь наездники сидят в контейнере, в пробирочках. Это наездники маленькие, крохотные. Семейство трихограмматиды, трихограммы, яйцееды. Если вы внимательно приглядитесь, видите маленькие белые точечки. Это лабораторная культура, сидящая вот в таких пробирках. Это белые точки. Наездники яйцееды, которые поедают яйца бабочек. Здесь они развились в лабораторной культуре на яйцах зерновой совки Ситотрога церерелля. Но вот у Олега выявился интересный наездник, который сейчас будет показан в нашем цирковом представлении живых насекомых. У нас сегодня показ яйцеедов, личинкоедов и куколкоедов, куколочных паразитов, яйцевых паразитов, личиночных паразитов, паразитов гусениц и паразитов куколок. Есть еще, конечно, паразиты, называемые яйцеличиночные, относящиеся к перепончатокрылым. Они заражают яйцо, выводятся из личинки, из гусеницы, например. Или из личинки жука. Есть также яйца куколочные, заражают яйцо, выходит, развивается в личинке, а потом выходит из гусеницы или из куколки. Есть личинка куколочная. А есть куколочные паразиты. Итак, у нас сегодня сначала показываем трихограмму. Если вы найдете яйцекладку чешуекрылых насекомых, листоверток, коконопрядов, сатурний, любых бабочек, даже если вы живете где-то в Панаме, в Таиланде, во Вьетнаме или Камбодже, что наиболее интересное. Если вы же живете, например, в Киргизстане, в Казахстане, в Таджикистане, в Узбекистане, в Армении, в Грузии, в Азербайджане, или в Литве, Латвии, Эстонии, то у вас замечательная флора и фауна. На флоре развивается интересная фауна насекомых, бабочек. Бабочки едят различные растения, откладывают яйца, из яиц вылупляются интересные вот такие мелкие насекомые 0,5 миллиметра размера. Многие новые виды насекомых этого рода трихограмма неизвестны еще науке. Они не описаны в научной литературе. Их интересно описать морфологически и извлечь из них ДНК. ДНК, изучить их. На счет ДНК никто не брал ДНК трихограмм, которые развиваются в Узбекистане, Таджикистане, Киргизстане, Казахстане, Армении, Армении, Грузии, Литве, Латвии, Эстонии. Но в Украине проводятся такие исследования. А также в других странах проводятся такие исследования. Если вы соберете яйца чешуекрылых, заспиртуете выведшихся из них наездников трихограмм, которые бегают сейчас на экране, крохотные, маленькие, как точки, как клещики, 0,5 миллиметра размером, а также частично сохраните их в пробирочках сухими, просто вот в пробирочках,
как я вот сюда куколку положил, закройте хваткой плотно, чтобы они не убежали, когда из яйцеклатки выводятся насекомые. Пришлете нам в Киев, в Институт зоологии Национальной академии наук Украины, мне, Фурсову Виктору Николаевичу, мы можем провести совместное исследование морфологического определения вида и, может быть, даже изучение ДНК, а может быть, даже найдем новый вид для науки и опишем его в научной литературе и даже можем назвать именем вашего любимого человека или вашего уважаемого человека, руководителя лаборатории или какого-то вашего уважаемого научного руководителя, который позволил вам собрать такой ценный научный материал где-то в Киргизии, Казахстане, Таджикистане, Узбекистане. Туда, оттуда, точнее говоря, где не ступала нога энтомолога уже, может быть, 10 лет, но ваш любопытный глаз может найти кладку яиц бабочек и вывести в пробирочки интересных яйцеедов, которые требуют научного определения, идентификации вида. И если вы сохраните этот материал сухим или в спирте, пришлете для исследования в пробирочках, вот таких вот пробирочках, которые вы положите научный материал, сопровожденный этикеточкой, или частично заспиртуете в пробирках Эппендорфа для исследования ДНК, можем провести совместную научную работу по определению вида трихограммы, которая разводится в вашей биолаборатории для применения где-то в сельском хозяйстве для контроля чешуи крыла, или трихограмма, которая живет на природных хозяевах бабочках, и там могут жить новые виды, не описанные еще наукой, и описать новый вид для науки. Переходим теперь к следующему от яйцеедов. Вы все поняли по поводу коллаборации. Теперь переходим к личинкоедам. Тоже чешуекрылых. Чешуйка, я их уже показывал. Вот здесь они собрались большой командой. Личинкоеды. Уже вылупившиеся личинки этих наездников семейства бракониды скушали гусениц этой личинкой. Паразиты личинок. Они вылупились из коконов, которые вышли, которые образованы на шкурках бабочек. Всех бабочек они, всех гусениц, точнее говоря, гусеницы они уже съели. Личинки вышли и сплели коконы. Беленькие пятнышки внутри, это коконы. Не пауков, а этих наездников. В коконах развились личинки. Сплели кокон, а из кокона вылупились наездники рода Апанталис. Или, возможно, рода Катезия. Здесь систематическое положение оспаривается для разных видов. И здесь у нас находятся два разных вида, даже хорошо заметные, без бинокуляра, потому что трихограмма очень маленькая, 0,5 мм размером, а Апанталис или Катезия, можно сказать, крупные великаны, 4 мм, 5 мм размером. Now we are watching for larval parasitoids of a genus Apantalis or Catasia, larval parasitoids. We just hatched images from caterpillars of family Noctuidae, bollworms. We imaged actually from cocoons, which were formed on the remnants of body of Noctuidae caterpillars. These are larval parasitoids. Так что если вы соберете коконы, которые образовались на остатках гусениц, из этих коконов часто вылупляются, особенно сейчас осенью. Сегодня я собрал гораздо меньше экземпляров, всего лишь 3 кокона удалось найти на том же месте, на котором я собрал здесь 15 коконов, вышедших из 15 гусениц, поместил вот в такой контейнер, который срочно нужно будет пересыпать, чтобы сохранить экземпляры, чтобы они не испортились, не загнили, для помещения в коллекцию. Пока что я их показываю. Даже невооруженным глазом здесь видно два разных вида. Один меньшего размера, 4 мм, с коротким брюшком, и более крупный наездник с узким брюшком,
светлого, светлым брюшком. А вот это вот белые пятнышки, это как раз коконы. Коконы, из которых вылупились эти наездники семейства Браконидов из рода Апанталис, которые являются личинкоедами гусениц. В данном случае гусениц бабочек-совок. Часто они бывают гусеницы бабочек-белянок. На белянках они делают катезия гломерата, делают желтые, ярко-желтые коконы, хорошо заметные. И сейчас мы переходим к самому интересному, самому толстому и большому наезднику, который в сегодняшнем показе, который у нас идет напоследок, который тоже приехал из Чернигова. То здесь у нас сидят личинкоеды, поедатели гусениц, бракониды. А есть еще семейство ихнеуманиды, ихнеуманоидные наездники, крупные. Видим большого толстенького наездника, который сейчас мы увеличим зумом. Не посмотрим, про него отдельный рассказ. Вот он такой спрятался здесь. Под крышечкой. Сейчас мы его погоняем. С тем, чтобы он немножко... Он сам уже начал ходить. Вчера я его показывал в открытом варианте. Вот я даже открыл крышечку, чтобы вам его показать. Он размером 15 миллиметров. И вывелся этот наездник, который является куколочным наездником, из хризалиса, из куколки. Вот этой вот прикрепленной паутинкой к веточке. Это наездник, куколочный паразит бабочки Махаона, Папилио Махаон. У него здесь есть немножко меда для пропитания, поэтому он прекрасно себя чувствует. И, конечно же, хочет удрать, что мы его не позволим, потому что у него здесь есть какой-нибудь паук. Я предполагаю, что это самец, потому что зачатков яйцеклада не наблюдается. Внимание, часто бывает очень длинный яйцеклад, но иногда бывает и скрытый в брюшке яйцеклад. Вот такая была куколка, привязанная паутинкой к стебелечку, воспитанная, я так понимаю, на шиповнике. На веточке шиповника прикрепилась из этой куколки хризалиса. Вывелась не бабочка ожидаемая, а вывелся огромный монстр с шипом на спинке, которого при увеличении я вчера рассмотрел. Огромный треугольный шип на спинке. У нас в отделе систематики энтомофагов и экологических основ биометода в Киеве работает специалист по ихнеуманоидным наездникам Александр Варга. Мы с ним проконсультируемся. Похоже, что это семейство пимплины. Там все такие очень крупные наездники у пимплин. Примерно, мое определение, он скажет, кому относится это чудо природы. Это наездник, который скушал... Сам, не сам наездник скушал, а его личинка скушала, конечно же. Наездник, личинка скушала вкусное тесто, которое было внутри куколки Махаона, Папилио Махаон, парусники. Вот куколка такая. Такие куколки сейчас можно найти в селе, в деревне, где-нибудь под стрехой, на заборе делают часто бабочки. В укромных местах прикрепляю паутинкой к забору или к сараю, к гаражу. Куколки буквально открытые, которые не находятся в коконе. Их прекрасным образом находят самые разнообразные паразитические наездники. Их неуманоидные, их кальцидоидные. И часто их заражают наездники
хальциды, которые выводятся в массе, птеромолиды. Бывает, что их 10-20 экземпляров мелких наездников хальцидоидных выводится из куколки. Если собрать таких куколок осенью, весной или зимой даже, в теплых условиях в пробирочке, как я показал, помещенной в пробирочку или просто в контейнер, как вот эту куколку, поместить сюда такую куколку, хризалис, закрыть крышечкой, конечно, ваткой, точнее говоря, ваткой, не просто крышечкой, ваткой, чтобы куколка дышала, насекомые дышали. Из куколки из такой могут вылупиться далеко не бабочки, а часто выводятся наездники, паразиты куколок. Так что у нас сегодня из такого как бы кокона не очень большого вывелся огромный наездник ихнеуманит. Его личинка съела вкусное содержимое, которое было в виде теста внутри этой куколки. Личинка развивалась постепенно. Была заражена гусеница. Гусеница постепенно росла, росла. Внутри гусеницы росла личинка наездника. Она выросла, окуклилась внутри уже сформировавшейся куколки хризалиса. Из куколки вылупилась не бабочка, а наездник. Вот вам и дела. Вот такие дела. Часто вылупляются из куколок не бабочки, не ночные моли, а наездники. Так что если вы живете где-то в селе или в поселке или на дачном участке, у вас есть огород, можно посмотреть на заборы, на веточки, на кору растений, на которых часто прикрепляются куколки дневных бабочек паутинкой. Положить их в пробирочки, в контейнеры и вывести из них или бабочек, или даже интересных наездников. So we are watching now just very interesting parasitoid of a family Ichneumonidae. This is a parasitoid of chrysalis. This is pupal parasitoid sitting here now near pupa of swallowtail moth. Swallowtail papilio-machaon of a family papilionidae. This is a parasitoid of a papilionidae, not a caterpillar, but papilionidae chrysalis. So just hatched 3 days ago in Chernigov region in Kyiv, Ukraine. Despite cold temperature outside nighttime, plus 10, plus 5, and 15 Celsius degrees centigrade daytime. And I suggest that this is a male. I didn't touch it by my fingers, to be careful. Here's some drops of honey to feed this lovely parasitoid. And this is a pupal parasitoid of a Papilionidae family, swallowtails. You can see long antennae, parasitoids-like, very much to clean body, clean antennae. This is very important. And I can be careful to show you how he looks like. No. I wanted to open the lid, but better don't open. She's not very active. He's not, but still crawling very well. No, flying away. Flying very well. I was pleased to show you today egg parasitoids of Trichogramma genus, larval parasitoids of family Braconidae, and today we are showing you big parasitoid of a family Ichneumonidae. So this was story about different parasitoids. He's crawling very quickly, so I show you Braconidae there.
very active as well. So you see how many of them. They are larval parasitoids. If you are coming from different countries, you can indicate what country are you coming from. Some people from Germany, from England, from Japan joined us. Можете написать, из какой страны вы нас смотрите. С Украины нас смотрит. Вот Олег отмечает, что это вид семейства нотодонтиды. Называется церура. Церура эрминея, нотодонтиды family. Церура эрминея. Possibly this is genus Trogus, who knows. I'm not very specialist about Ichneumonida because this is a huge family, huge super family. A lot of species over there, parasitoids of different butterflies and moths. And number of hosts are very, very variable. So some species are parasitoids of beetles larvae, some are parasitoids of caterpillars, different other orders, a lot of different insects are parasitized by Braconidae family, and a lot of parasitized by Ichneumonidae family as well. Write in comments what is your home country for new visitors. Don't forget to subscribe. You can visit our sponsorship link for donations to join our team of sponsors just for fun to support channel to for feedback. And I was pleased to show you some pupae, some larvae, some eggs, and some parasitoids of different caterpillars, different eggs, different pupae. Today we had a story about butterflies and night moths, a story about the parasitic insects, parasitoids, insects which are developing on another insects. So they're killing their hosts. So that's why we are named parasitoids, parasitoids. And you're observing now this tiny parasitoids of family Braconidae, tiny, because we have size 4-6 millimeters. And big one is here sitting in a separate cage. Big one, 15 millimeters. Crawling around. You see, this is a parasitoid of swallowtail pupa. So I need to close some jars, especially with some beetles. Just damaged part of collection. I cannot show you active movement of paper wasps because they are going to sleep. They are not very active, sitting and not running. They're good for photos, but not very good for videos. Just crawling. But this is a crawling ichneumonoid wasp. Family Ichneumonidae. Can you imagine what would happen if this parasitoid can attack this
pupa. But this parasitoid cannot attack this pupa, because this pupa of family Sphingidae usually is hidden underground in the soil. But this parasitoid prefer not hidden pupa. This pupa is hidden somewhere underground. It's difficult to find, difficult to have some access. Some pupa inside cocoons are more accessible. They are outside of, and they are parasitized, even if they have cocoons. But this pupa usually attacked by larval pupal parasitoids, like some tachinid wasps. Sometimes instead of pupa, you can receive a lot of pupariums of flies, because sometimes you can keep pupa and caterpillar can pupate. But unfortunately, sometimes from pupa can come not the butterfly, not moth, but some strange white larvae. So it means that larvae were developing inside caterpillar and hatching from pupa. And in many cases, it can be larvae of tachinid flies. So even hidden pupa are not always healthy. Sometimes we can be infested by parasitic flies. But inside cocoons, they're very often infested by ichneumonoid wasps. So maybe some big pupa of birdwings, butterflies in Papua New Guinea, also attacked by different ichneumonoids. And in such a big pupa of Papilionidae, like a birdwing butterfly, can develop either very big parasitoid or can be several parasitoids if this is gregarious parasitoid. Because in host sometimes can develop several specimens of parasitoids. Если такую большую куколку заразят паразитические мухи-тахины, то часто из такой куколки выходят белые личинки, которые делают коричневые пупарии. И это бывает заражение личинками паразитических мух-тахин, семейства тахинидов. Some braconidae parasitoids not so small. Sometimes they are about 1 centimeter size, but in many cases they are very slender, like this one. This one little bit fat, but braconidae very slender, and some of them they have very long ovipositor, 1 centimeter size of body, and 1 centimeter is long, thin ovipositor. А если такая большая куколка, например, была бы куколкой куколки-птицы-крылки где-то в Новой Гвинее, то из нее, пожалуй, что вышел бы или огромный наездник. Их не манит такого же огромного размера, как куколка. Или если бы это были грегарные паразиты, несколько экземпляров. Их не манит из одной огромной куколки. А у птицекрылок, пожалуй, что тоже вот такая, как минимум, большая куколка. Такого же размера, а может быть и покрупнее. Отправляем ее спать в контейнер. Напоследок из паразитических наездников, паразитических хищным насекомым, заканчиваем наш обзор показом наших замечательных осполистов, которые сидят в контейнере и не жужжат. Сидят и не жужжат. Можно даже открыть крышечку, видите, открывая крышечку, они сидят и не жужжат. We can watch some lovely predaceous wasps of genus
Polistes were sitting here on the paper nest. We have some honey and water here. But because it's midnight, we are sleeping. So we don't worry that we can escape quickly. If we will try, okay, it happens. Anyway, we can send you best greetings from Kyiv, capital of Ukraine, and say, did you subscribe? 60 people just watching us. Did you subscribe? Did you press like? Did you press on bottom subscription, on the bottom bell? Вы еще не подписались на наш канал? Вы еще не нажали на колокольчик, чтобы получать обновления? И вам передают привет осы-полисты своего бумажного гнезда, бумажные осы-полисты, которые спокойно себя ведут, потому что сейчас ночь, 2 часа ночи, выходной. Можно вам показать полистов, и они не разлетаются, потому что полусонные, как и я, и вы. Но мы смотрим видео про насекомых, значит, вам что-то любопытно. Нас смотрят разные подписчики из разных стран. Некоторые написали, из которых страны, некоторые не пишут. We are watching this video from Kyiv, capital of Ukraine. I'm showing you Polistes paper wasps. We're asking you, did you subscribe to my channel? Did you press like? Did you press on notification bell to get notifications? Thank you for your interest and curiosity. Thank you for coming to our stream. To be continued. As soon as possible, in free time, in midnight, in daytime. So our wasps are sending you greetings. Thank you for interest in to nature. Thank you for curiosity to nature. And don't forget, stand with Ukraine, support Ukraine, help Ukraine, and Ukraine will win. Совки, совки живут, совки закопываются в грунт, но часто из гусениц, которые выходят на поверхность, из них выходят наездники, которые плетут белые коконы. А из совок выходят также различные наездники, которые заражают куколок совок. А коконы наездников, браконит, можно найти или на стеблях растений, засохших, на различных сорняках, которые засыхают уже сухие. Там находятся коконы наездников браконит, которых я показывал перед этим. И белые коконы тоже показывал. Ну, еще достану их в ближнем, покажу. Спасибо всем за внимание. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии после завершения, после чата. До новых встреч на моем канале. Пока-пока.